Всем привет! Пришла в ремонт такая вот пила Эхо КС 510. Довольно-таки серьезная пила. Уже, наверное, как полупрофессиональная считается. По бензопиле, по ее работе проблем нет. Пришла эта бензопила на ремонт стартера. А именно вот этот вот храповик. Он здесь перетерся. Вот эта пластмасса здесь уже гуляет. И веревка стартера, шнур стартера сам не возвращались уже обратно, поскольку закусывала об маховик. Здесь выскакивала, вылазила немножко веревка, сам шнур, коробилась пластмасса и маленько подкусывала здесь к маховику прилегание, и шнур стартера уже плохо возвращался обратно. Пришли по этой проблеме на замену храповика, на ремонт стартера. В остальном по этой бензопиле проблем нет, как сказали. Сейчас отремонтируем стартер, попробуем бензопилу запустить. Думаю, все нормально, она заработает. Когда снимал этот храповик, посмотрел состояние шнура. Шнур здесь в порядке. Его менять не будем. Будем менять только храповик. Храповик вот куплен оригинал. Вот его номер, артикул. Все, вскрываем, смотрим. Посмотрим на соответствие. Все один в один, как с заводским. Думаю, проблем не составит его поставить на стартер. И все должно нормально работать. Пружина возвратная. Здесь тоже с ней все хорошо. Ее вставляем обратно в крышку стартера. И что касается по замене храповика, что на этой пиле, что на большинстве вообще любых бензопилах, неважно, там китайские, штили, хускварны, замена храповиков практически у всех одинаковая. То есть шнур стартера продевается в отверстие в крышке, продевается в отверстие в храповике, делается узел, фиксируется здесь в храповике. Желательно этот узел спрятать как можно глубже, чтобы он не выходил здесь наружу, потому как этой стороной будет стоять туда в пружину, чтобы лишний раз не терло здесь ничего. То есть как можно компактнее укладываем туда узел, подтянули и устанавливаем уже храповик в пружину стартера. Тут попадаем вот этим вот усиком своеобразным в усик на пружине, чтобы было зацепление. Смотрим, как оно тут все стоит. Направляем и попадаем. Вот попали. Смотрим, чтобы она пружинила. Вот все пружинит. Далее фиксируем храповик, чтобы он у нас уже не выскакивал. Зафиксировали храповик. И теперь необходимо натянуть шнур стартера. Смотрим, в какую сторону пружинит храповик. В ту сторону. И наматываем веревку таким вот образом. Несколько оборотов сделали. Придерживаем храповик. Вытаскиваем шнур. Вытащили. И отпускаем храповик. И он натягивает веревку. Если веревка провисает, делаем еще сколько нужно оборотов. И до того момента, как ручка стартера уже не дойдет до корпуса. Все, она здесь должна стоять плотненько, не висеть вот таким вот образом.
Ну, на этом ремонт самого стартера здесь закончен. Здесь все работает, все нормально. Оригинальные запчасти поставлены. Сейчас установим стартер на бензопилу и попробуем бензопилу дернуть, запустить. Стартер установлен на бензопилу. Возврат веревки сейчас хороший. Давайте попробуем запустить. Выключатель. Заслонку закрываем. Бензопила схватилась. Заслонку во второе положение. Хорошая, мощная пила. Звук такой у нее уже серьезный. Но по работе ее гонять, проверять я не буду. Тут ее принесли по ремонту стартера. Стартер отремонтирован. Все запускает, все возвращается. На этом ремонт данной пилы закончен. Замена храповика на оригинал. Обязательно подписывайтесь на канал, чтобы не пропустить много интересного и познавательного ремонта электробензоинструмента. На сегодня это все. Всем спасибо за просмотр. Всем пока.